Хоба, привет! Ты не знаешь, кто я не знаю, кто ты, и это нормально. Но я тут, чтобы рассказать немного о себе. Вот, я Ксюша, и я люблю вязать. Если ты, зритель, подумал, что табадок — это все, что у меня есть, то нет. У меня есть такие жабки. И... бац! Вот такой осьминог. Ну ладно, это не все. Конечно, это не все. Вот у меня целая куча, это вообще малая часть. Я это видео записываю как знакомство, так как я планирую снимать дальше, поэтому можете подписываться, ставить лайк. Веду все как дурочка, буду записывать видео про свою жизнь, про вязание и все, что придет ко мне в голову.